В прошедшие выходные в Крымске состоялись соревнования по мотокроссу, посвященные памяти Сергея Потакова. В борьбе за кубок приняли участие не только наши земляки, но и спортсмены из разных уголков Краснодарского и Ставропольского края, Ростовской области, а также Адыгеи, Крыма и Белоруссии. Уровень, конечно, у всех разный. Тут как бы больше на уровень никогда мы не смотрим. Мы больше... Мотоспорт такая вещь, что ты вышел на трассу, это уже мужество надо. Это спорт для сильных людей. И как бы тут каждый победитель. Выехал на трассу, ты уже победитель. Доехал до финиша, все, ты победитель. Организаторы отмечают, что с каждым годом крымских спортсменов становится все больше. Если раньше наши земляки уезжали в другие регионы для тренировок и, соответственно, представляли их на соревнованиях, то теперь многие гонщики вновь возвращаются на малую родину. Наши спортсмены все с каждым годом все прибавляют и прибавляют, как бы, то есть потенциал ребят есть. Вот. Ну и, конечно, радует, что наши спортсмены вот начинают поднимать опять славу города Крымска, наш ДСАФ, когда был, сильнейшие гонщики были, как Александр Морозов, тут начинал Потаков Сергей, все они тут были сильнейшие, вся Россия их знала. Вот. И как бы сейчас тоже в наших ребятах уже тоже много где говорят. Заезды в районе скалы проходили 2 дня на замкнутой дистанции с препятствиями в виде трамплинов. В субботу трассу покоряли юные участники, в воскресенье более опытные мотогонщики. Все на высшем уровне, все красиво, замечательная погода, замечательная, трек готов на все 100, будем стараться. Повезло спортсменам не только с погодой, но и с трассой. Прошедший в канун заезда в дождь прибил пыль, что значительно повысило уровень видимости во время прохождения маршрута. В перерывах между заездами, пока мотогонщики готовились к старту, зрители могли попробовать свои силы в армспорте. И самые сильные из них были награждены памятными подарками от спонсора соревнований компании «Крымскбетонпром». Контроль! По итогам заездов мотогонщикам из Крымска не удалось занять ни одного первого места. Однако копилка нашего города пополнилась серебряной и бронзовой медалью. Так, в классе 125 кубических сантиметров мастер спорта Виталий Каражов занял 3-е место, а среди любителей Искандер Велиулаев стал 2-м. Помимо заездов участников было еще одно интересное событие – это розыгрыш поездки в Лас-Вегас. Путевку разыграли среди зрителей. В итоге счастливчиком оказался житель поселка Экономическое. Именно ему в феврале предстоит поездка на 7 дней в мировую столицу развлечений. Анастасия Носенко, Инна Ткач и Евгений Белявский. Служба новостей телерадиокомпании «Электрон».